Идея провести турнир она ну появилась вы знаете что мы в, буквально пару месяцев назад начали такую проводить такие акции как мастер-классы в школах для детей то есть игроки клуба приезжают в школы и проводят уроки футбола в школах и как бы так сложилось, что фактически Кубок Черкасского Днепра для детей сейчас, который мы будем проводить, это как логическое продолжение того, что мы начали делать там в течение, и делаем уже на протяжении двух месяцев. Это первый такой первый пробный, я надеюсь, что этот первый блин не будет комом у нас, первый пробный такой кубок, который мы хотим Сделать в дальнейшем э, традиционным, проводить его. Формат может э, видоизменяться, мы будем просто анализировать, как сделать так, чтобы было всем интересно, и чтобы лучшие команды принимали участие. Там, как дальше, там, в следующих годах это в следующем году это будет происходить. Мы точно даже сейчас сказать не можем. Но самое главное, что самый главный посыл и тезис наш, да, то, что э, клуб большое внимание уделяет и будет уделять детскому футболу. То есть для нас очень важно, чтобы будущее клуба оно было связано именно с черкащанами, с игроками Черкасской области, с детьми, которые Болеют футболом, играют в футбол и могут развивать свое, то есть профессиональное качество и развиваться, расти именно в Черкасской области. Поэтому клуб делал, делает, делал, делает и будет делать все возможное для этого. Кубок Черкасского Днепра это как бы логическое продолжение того, что наших целей. Вы видите эти кубки, два кубка, кубок один он будет переходной который больше он будет находиться тут в музее клуба и мы будем гравировать команды победителей то есть победитель, победитель есть кубка и мы будем гравировать этот кубок он постоянно будет который больше будет постоянно находиться в клубе второй кубок будет получать команда которая там, в этом году выиграет выиграет турнир хорошие призы мы организовали первая команда которая займет первое место получит игровую форму мечи. Мы еще будем работать, у нас есть неделя с возможными партнерами и спонсорами, которые могут появиться этого турнира. Поэтому мы надеемся, что кроме того, что интерес вызвал этот турнир у самих детских команд футбольных, 12 команд у нас есть, которые, ну, в принципе, они одни из лучших на сегодня в Черкасах и Черкасской области мы надеемся, что кроме самих футболистов этот турнир вызовет интересы у просто болельщиков, у любителей футбола. Может быть, лучше было бы провести, к примеру, этот турнир на свежем воздухе, но так как, видите, похолодало немножко, то решили это сделать в зале. И на свежем воздухе, но на большом поле. 8 плюс 1. Он как раз вот играют сегодня дети этого возраста, вот именно в таких соревнованиях участвует в чемпионате области. Ну, пока вот будет так, пробный турнир. И посмотрим, что имеем на сегодняшний день в городе и в области именно в этой возрастной категории детей. Потому что, наверное, Будет этот возраст у нас базовый, когда откроется школа в Белозере. Вы знаете, что там сейчас идет строительство, и в следующем году оно должно завершиться, и там должны будут уже проживать, учиться и тренироваться группы. Ну да, да, Не поверите, поляны. Номер два знову. Патріоти. Борис Ягер. Фешем ФК Ягер. Черкасский Дніпро Зоря.